Я Ролексе. Так я стала грязным бомжом. Так я стала бомжором. Как его не делаешь, чтобы мою не будет. Чтобы не будет мою дом, штраф стали. Что ты не было? О, мои деньги дал. Угу, теперь я могу купить дом. Угу, я теперь могу купить дом. Теперь я могу купить дом. Я не бедный больше. Я теперь богатый. Я точно богатый, а не бедный больше. Можно вот там дом, вот тебе $1 000 000. Спасибо. Можно дам то. Какой хочешь? Сейчас беру. Выберу. Сейчас. Сейчас беру. Давай быстрее, опоздаешь. Вот эту вы починили. Вот эту. Хорошо. Я точно стала богат. Я буду жить там. Я больше не бедный. Ух ты, я буду одевать. Посмотрите мою одежду, красивый. Да больше, не буду бедный. Вот. Будем, а у меня машин только машина нету. Что я еще 8 мне. Что не так было он и что? Это был отойди, это мой дом. Тут. Я домашний тамер. Я спою. Уху! Опа! Вот. У меня много денег. Ура! Я самую маленькую машину куплю. Я больше не буду платить. Я новый. Это же его дом. Отойди мое, это мое. Это мое дом. Все закрыла. Я вернула. Ой, это что так? Я буду с тебе служить. Ого, новая семья. Ого, новая семья. Что делаешь? Уроки.
О, молодец. Хорошо или нехорошо? Хорошо делаю. А пятерка получается? Да. Ой, что его семья пришла, и потом включаю музыку. Ой, давай, что же спим пора. Во время 2. Спать пора. Хорошо, я сплю. Я вот утром, а утром 8-9 часов встаю. Хорошая ночь. Я самостоятельной ночью. Тут. Я боюсь. Нет, я боюсь монстра. Не бойся, я тут. Сейчас приду. Я хотела пить молоко. Я тоже хочу. И сейчас я пью, и потом тебе дам. Сейчас я была мало, что не будет. Ставить молоко и потом делать. Закрываешь. Спокойной ночи. Я смотрю, но никто меня не трогает. Я сплю. Во время 5, чтобы вставать моего сына. Ой, это тебя. О, наконец-то я был, как вы. Во время 6. Я должен вернуться в школу. Давай самостоятельно пойти. Давай пойдем. Пойдем. Не, вот там сиди. Открываем гараж. Я сейчас приду. Закрываю дверь. Все. Пока, хорошего учитель. А вы любишь эту игру Brookhaven Роблокса? Ставь лайки и пишите комментарии, что лайк будет много. 50 тысяч лайк может быть. И подпишитесь на мой канал и ставьте лайк.